Дорогие голики, Тёма, Юля, поздравляю вас с рождением вашей семьи. Крепкой, дружной семьи. Искренне желаю вам быть счастливыми. Любить друг друга. Отлично активно отдыхать, работать только в удовольствие, прекрасно проводить время. Только благополучия, мира над головой, гармонии, терпения, долгих лет жизни, уважения, взаимопонимания, улыбок, голубой воды, чистого неба, ярких красок, чтобы этот новый этап вашей жизни был максимально гармоничным, вы только кайфовали еще больше от него, чтобы он реально был вам не в напряг, и чтобы все было круто, четко, стабильно, интересно. Иметь домик в деревне такими крутыми коровами, как тут в Италии на юге. Ну, вот такую фазенду, я думаю, было бы иметь здорово. Прожить вместе 100 лет. Метких попаданий в жизни. Охота исключительно новое ощущение. Желаю светлых дней, яркого солнечного света над головой. Чтобы темных дней было как можно меньше, чтобы они все были настолько же светлыми и яркими, как солнце над Сан-Марино. Счастья, удачи, терпения, огня. Чтобы вы путешествовали, жили в таких же красивых городах, как и эта. История вашей семьи была настолько же насыщенной, как и история этого города. Желаю от души веселья. Радуйтесь каждому дню, радуйте родителей, радуйтесь сами. Путешествуйте, читайте книги. Вы это и так все делаете. Продолжайте в том же духе. Реализовать все, что вы задумали, как пара. Чтобы ваша семья была примером для остальных. Собирались только по прекрасным поводам. Сидели где-то за границей. Было бы вообще нереально здорово и круто. Чтобы Юля оставалась такой же красивой. Чтобы ты оставался таким же сильным. Всегда, везде. Тёма, чтобы ты зарабатывал качественно много. Юля, чтобы рожала красивых детей. От тебя других просто рожать невозможно. Может, даже если не побить рекорд отца, у дяди Юры 6 детей, но хотя бы начать двигаться в том же направлении. Нарожайте много, качественно. Побейте рекорд дяди Юры и тети Лены. Да, было бы круто. Стабильности в жизни, богатство. Чтобы по жизни было все лакшери. Зачем мы тогда работаем, зарабатываем эти деньги? Мы живем не для того, чтобы работать, а работаем для того, чтобы жить. Желаю, чтобы ваш брак был настолько же крутой, как эти горы, Альпы. Желаю, чтобы ваша жизнь семейная была настолько же красочная, как эти зеленые луга. Крепкой любви, сильной семьи, а также такого же прогресса и хайпа по жизни. Вы реально очень крутые. Живите долго, счастливо. Продолжать путешествовать, посетить еще больше стран. Вы посетили всего лишь полмира, осталась еще половина. Нереальный ты, крутая Юля, крутая семья. Будьте креативными. Живите здесь сейчас, не откладывайте ничего на завтра. Помните своих друзей, родных, близких. Цените родителей. Проводите с ними время. Это же так ценно. Делайте все сегодня, здесь, сейчас. Любите, творите. Чтобы ваша жизнь была такой же свободной, как этот ветер, который гоняет ветряки. Новоиспеченное семейство, от всей души желаю вам всего наилучшего. Благословляю вас на долгие лета. Желаю жизненной гармонии. Чтобы ваша жизнь была на коне. Колесо обозрения в разных городах было в вашей коллекции must-have. Такие пасмурные дни были меньше вашей жизни. Чтобы больше светило солнце над головой. И чтобы такие прекрасные места, как Венеция, и встречали только с хорошей погодой. Молнии были только в газетах. Чтобы в вашей жизни были только моменты радости и только прекрасные виды, пейзажи. Чтобы красивых мест было 90%, а некрасивые места были, ну, минимум какое-то место. Чтобы ваша свадьба, ваш брак действительно скрепил семейный союз, и вы стали только в 2 раза лучше, 3 раза сильнее, 4 раза крепче, 5 раз больше любили друг друга. Удачи, успехов, побольше радостных мгновений в жизни, лучезарных дней, добра, мира, всего-всего-всего наилучшего. Высоты, высоты. Прогрессируйте по жизни, будьте молодцами, у вас получится. Чтобы на этом пути у вас было меньше подводных камней. Тёма, ты ж мне брат, я тебя реально своим братом считаю. И тебе только всего наилучшего желаю. Ну и чтобы в твоей новой совместной жизни с Юлей все было еще лучше, чтобы ты там, где был не силен, она тебе прибавила силы. Прогрессивно и вверх. С днем рождения вашей семьи.